Всем привет, ребята! Я сегодня с такой версией поиграю в такую игру, какая была в этой версии. Откуда я взял эту версию, неважно. Ё-моё! Поже, не трогайте меня! Чайники, ё-моё! Ё-моё! Или это невозможной стороной? Я нашел путь. Вот так, боком. Ё-моё, чайники, упадите вы! Фух. Привет. Куда меня Да. Ну тут уже понятно. Дом разрушен. Так, я пошел исследовать этот дом. Ну, в принципе, это сделал тот самый цветок, черное существо. О, глич какой-то там. Погнали. Может, там что-то будет? Что? Что это, короче? Я тут заткнулся. Меня перекинул error код. Бихты? А что? О! Вы только сейчас заметили, стена движется в мою сторону. Погнали! Я жить хочу! Я не хочу, чтобы этот аккаунт потерялся, блин. Нет! Ё-моё, меня, кажется, перекинуло. Ё-моё. Обратно эта картинка. Меня перекинуло обратно в Unhappy дом. Мы уже знаем, что нам надо туда. 100%. Мы уже разрушенный дом проверили. Сзади 100% ничего нет. Ну вот, посмотрите. Так. Мы уже это видели. What is that? Старая версия крутая. Error код. Все, понял. Я знаю, что надо делать. Прыжок. Тут я не мастер полностью. Вот даже зайдет. Паркурчик. Туда пойду. О, вы видели? О, блин. Давай, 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 давай. Все. Ну тут уже понятно. Бой. Мне пофиг, что ты делаешь, я тебя убью. На тебе, на тебе. Тебе жопа, цветок. Я тебя вообще столкну. Обратно он. Ну вы издеваетесь. Тут уже понятно. Короче, всем бобра, дорогие мои лучшие друзья.